Вот, например, вполне будет неплохо. Сейчас же этим кодом выбираться. Вообще прекрасно. Мне очень. О, кстати, вы уже здесь, ребята? Всем привет, с вами Гаси. Даже сегодня я захожу записаться на ремонт всей кузницы. Ой, какую картину повесить. Считаю отличный ремонт. И, кстати, а как вы заметили, наверное, сейчас я потратил все свои изумруды на то, чтобы купить зелье, чтобы на день в реальной жизни стать, на творческом режиме. Но мне все равно, потому что у меня сейчас изумрудов дофига. Просто раскидываешься, да раскидываешься. Вот прям вообще. Салют! Надо повсюду все раскидать. Во, какой себе бардак. Потом еще прибер. Вот уже еще прибрал. Теперь на кровати. Я вот прям абсолютно все могу делать. Прям абсолютно. Ломать любые блоки с одного удара. Даже, ну ладно, наверное, просто кто-то к нам переехал. Переехал? Так, я не хочу, чтобы к нам кто-то. Так себе квартирка, на квартирку нуба похоже. Нет? Какой-то рычаг. Давайте нажмем. Ой, Ой, Сережа, привет, это я, Вомс. И я хочу, чтобы ты мне сделал ремонт. Насколько я знаю, ты тут. Ну, ты тут. Сейчас на творческом. Я сейчас это знаю. Откуда? В общем, сделай мне ремонт. Так, ребята, он просит сделать ему ремонт. Ребят, как-то он за нами следил. Вот как он за нами следил. Он, видимо, расставлял Вот еще одна, вон еще одна. Ну как вот эти-то я мог не заметить? Здесь ничего. Там тоже камера. Тут тоже камера. Понятно. В общем, он за мной так неплохо следил. Ну ладно, на камеру как-то не выглядит. Да, может, я что-то прослушал. И, пожалуйста, делай мне еще такой небольшой. Ну, там у меня есть кое-где тайный проход. Его трудно найти очень. Я сам его часто забываю, где он. Искать приходится. И если что, я забыл сказать, что я житель бедный. Ну ладно. Ну все, давайте, ребята, ему тогда делать ремонт. В общем, отлично, что у нас сегодня с вами творческий режим. И что первое я хочу сделать? Вынести все это. Ну вот хочу, чтобы все стало поровней. Так, это что? Вот он и тайный проход. Не такой он уж и тайный, но для него, видимо, очень тайный. Вот у него здесь, видимо, его богатство. Золотой слит. Ничего себе. Я за день в шаг для такой могу найти
где-то не 135, да шучу. В общем, много я могу в это найти слитков, но не столько, сколько он. Ладно, давайте уже будем начинать ему делать ремонт. Сперва я начну... Я хочу ему поменять стены на уютные. Какие бы вы взяли? Я так хочу что-то светлые с темными. Вот так лучше. А пол я хочу сделать вот такой. Вообще прекрасно. Ну вот, давайте начнем. Еще я хочу взять пока костер. Пусть будет стоять, чтобы немного освещения было. Вот так его вот там поставлю. Ну давайте еще здесь, ладно. Там сломаем. Вот, это раз. Еще сделай мне тайный проход на двери, а тот у меня не получился. Видимо, он как-то еще говорит. Вот я сломал рычаг его. Я хочу сейчас сделаю немного комнату поровнее. Ну ладно, я эту проблему решу быстро. Но вы пока, для вас это все будет почти как 1 миллисекунда. Вот, ребята, сделал нашу первую комнату. Вот как и обещал, для вас это было же все быстро. А для меня целых где-то 3 минуты. Ну, согласитесь, тоже нормально. Не так быстро, но нормально. А вот здесь у него же такая как бы тайная комната, и я хотел здесь сделать такой же пол, но это же тайная комната. Здесь должно быть... В общем, здесь все, например, из чего-то богатого, из богатых блоков. Вот. Я вот это хотел иметь сказать. Так что мне сейчас вот это все не нужно. Не нужно. В общем, вот так сделаем. Так быстрее. И... хочу сделать ему-ка... Сначала мне нужна ступенька. Какая-нибудь такая тоже кварцевая. Потому что еще надо кварц. Вот гладкий кварц. А насколько знаете, что гладкий кварц и в общем простой кварц очень, очень неплохо сочетается с алмазами. Вот прям красиво все вместе получается это. Ну вот, я сейчас опять же так сделаю быстро все для вас. А мне это будет не так быстро. Ребят, а вот сверху это осталось видно. Я просто хочу вот так все это закрыть. Согласитесь, немножко вроде пальма. Так что я хочу здесь немного делать так неровно. Может не совсем палевно, да. Но я хочу вот здесь так сделать неровно. Вот, ну тебе вообще не палевно. Ну вот здесь. Прям вообще вроде не палевно. Я шучу, здесь очень палевно. Ну вот такая здесь моя комната получилась. Ну я еще бы добавил. Ну, освещение такого красивого. Вот и вот. Ну вообще прекрасно. Вот, и, конечно же, сделал здесь ему всякие богатства. И вот прям здесь вот так. К сожалению, неровно здесь стоит, ну ладно. И берем красный коврик. Сейчас так книги зачаровальные. И вот такая красная дорожка. Ну, давайте уж все заселим, ладно. Вот.
И еще вот так на сундуке будет. Нет, так некрасиво. Ну и сейчас я хочу еще, давайте возьмем для него в подарок картину, это раз. И хочу вот так, ну здесь броньку такую еще сделать. А сюда повешать картину. Ну. Вот. Нет, не ровно. Надо какую-нибудь вот. Давайте скелета, как у меня сегодня было. Скажите, скелет мне он больше всего из таких картин нравится, честно говоря. Но мне очень нравится, он очень классный, по-моему. Ну давайте я сейчас сделаю здесь богатство. Ну, в принципе, готово. Вот, я так решил по очереди. Золото, алмазы, изумруды, золото, алмазы, изумруды, золото, алмазы, изумруды. Ровно прям лезло. И давайте я просто так для красоты хочу сюда взять-ка столик и креслице. Давайте вот такое желтое, синее. Вот небо и солнышко. И здесь, только здесь будет солнышко и небо. И вот здесь столики-то. Вот здесь, в углу везде. Ну, вот, ну согласитесь, это очень классно выглядит. Можно посидеть, в сундук заглянуть. Ну ладно, будем к декорации и приступать. Я хочу ему сделать теперь такую нормальную кроватку. Так что возьмем радужную кроватку. Хочу ему целый такой уголок сделать, честно говоря. Где он будет спать и все такое. Ну для этого сейчас я возьму предметы. Ну, ребята, вот в принципе я все взял, что мне нужно для этого. Вы, кстати, могли все повторять за мной. Но, наверное, вам это... Ну, в общем, ладно. Не будем об этом. Вот так я хочу поставить 2 кровати. Если у вас нет, конечно, такого мода, скорее всего, то можете просто... Ну... Например, ну просто по кровати какие-нибудь поставить красивые. Так, я хочу другую. Вот, я люблю такую картину. Вот крипер лучше всего пропечатан. Вот скажите, вот речь от этого. Ну, вот здесь тоже. Ну, вот это что? Ну, согласитесь. А вот, ну крипер-то. Вот, и такой хочу сделать уголок небольшой. Потому что у нас это спальня. Хочу здесь факела сломать и поставить. Хотя нет, давайте факела обратно все-таки вернем. Хочу. Давайте вот здесь. Вот. Так, нет, подождите. Надо пока вот так сделать. Хочу сюда факела еще поставить. И сюда. Ну, прости. Тем, что не будешь за мной следить? Ну так надо. И хочу сюда повешать, и потом прочитайте, что я хотел туда повешать. Вот, ребята, что я хотел написать. Спи, моя радость, усни. А что, от этого уснешь, наверное. Вот, нет, это я хочу сделать в конце потом. Вот такой у меня небольшой получился уголок. А сюда, вот я сейчас думаю, что же мне сделать. Я решаю, наверное, сюда сделать... такой туалет. А чё бы и нет. Вот согласитесь, нужен же. Вот. И сюда давайте вверх поставим 2 люка.
Ну вот. Можно их тут открыть, проветрить, так говоря. А можно и закрыть. Как я хочу делать унитаз, еще сам не знаю. Но я его сейчас начал делать. Так. Так. И вот так. Ну, наверное, вы понимаете. О, алмазики. Вот, вот. И, ну, в принципе, вот. Готово. Ну или, подождите, сейчас хочу подумать. Может, так, так и так? Хотя нет. Так, сначала. Что вот так вот? А, нет, так нельзя. Так что нет. Так не будем делать. Сделаем как мой первый способ. Ну как же? Не говорите, я об этом не забуду. Ну вот как? Как можно жить без этого? Особенно в туалете-то. Как можно жить без туалетной бумаги? Ну как без этого-то? Ну вот, ребят, ну вот как? Вот объясните же мне. Ну вроде нормально, а тут когда сижу, надо голову повернуться как-то. Да шучу, так что не будем. Так, здесь сразу печка. Так что давайте вот сюда. Ну вот так-то будет удобно. Вот. Я шучу. А! Ну вот такой у меня небольшой туалет еще получился в уголке. И что мы будем делать следующее, честно говоря, я не знаю сам. Может сделать, не знаю. Блин, я реально не знаю. Ну, кухню, да, вы думаете, что надо сделать? Я с вами полностью согласен. Но мне лень всегда делать, знаете, поэтому давайте возьму как нижние полочки. Был бедным он же, а станет богатым. Зачаровальный столик. И давайте... Ну давайте... Нет, так и будем. Хочу здесь сделать такой... Вот. И сюда вот такой столик. Но чего? В принципе, неплохо. Нет, как было сначала, было лучше. Ну вот здесь... А, ну здесь мы не ставим. Ну вот. Ну давайте так сделаем. По мне неплохо. Можно еще так, кто хочет. Ну я не буду. Что бы ему сделать еще? А, ну как без этого? Руки надо, да, ведь мыть? Правильно, так что копируем вот этот. Так, это надо закрыть. Берем моих супер. Ой, видео уже длинное. Супер. Ну, вот это-то. А, вот, я про кран говорил, что супер кран. Нет, давайте вот сюда. Водичка. Ой, что-то с водичкой переборщил немножко. Ой. Давайте, коврик, как ко мне возвращайся. Так сказать, как у Федориной в Горе один раз было. Кстати, полочки можно вот так сделать, у кого нет модов. Только ничего ложить, к сожалению, нельзя, но это как полочки, согласитесь. Вот, можно здесь включить. Согласитесь, экран какой-то большой, не? Ну, я хочу вот сюда так поставить книжные полки. Не, вот так. Ну, в принципе, чтобы не ходить
Вон туда можно вот так прилечь. Как раз ночь. Поспим. Еще там надо. О, вот, ты че? Ну, там достижений было. Спи, моя радость, с ним. Давайте еще сделаем. И чего? Или все уже? Даже не знаю. Как я смог забыть про самое главное? Просто простые. Так. Извините, учитель, вам сюда нельзя. Просто простые сундуки. Как без этого-то, вот, ребят, ну вот объясните. Ну вот потому что, согласитесь, нам нужны сундуки. Вот я поставил сундуки. Жаль, здесь уже не будет открываться. Ну ладно. Ну что, я, конечно, не буду ставить. Хотя, конечно, можно сейчас кое-как сделаю. Но если это каждый наверняка знает. Можете лестницу поставить, но так будет неровно. Поэтому я хочу поставить полублок. Ведь так открывается. О, да. Ну и сюда, конечно. Вот здесь теперь вот так вдвойне. Открываться будет. Так, так. В общем, вот. И финальные штрихи. Так, а что я хотел сделать? Что я не забыл? Это коврик. Нам нужно солнце опять, как здесь сделали. Солнце, небо и облачка. Так, здесь облачко сделаем. Здесь солнце. Такое кругленькое. Встаешь, солнышко. Вот, сюда солнышко. Хочу сюда еще облако вот так впихнуть, а здесь небо. Ну согласитесь, природа же это красиво. Вы любите вообще природу, вот скажите. Вот, все. Этот ремонт официально готов. А хотя стоп. Он же просил сделать еще кое-что тайное. Ну сейчас сделаем. Ребят, наверняка многие это знают способ, что я сейчас в руках держу. Наверное, многие знают из вас. Я тут вот так все. В общем, этого всего здесь нету. Запомнили? Запомнили. Ой, ой. А вот фокус. Сейчас будет труля-ля какая. Вот так. Ой, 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 извиняюсь. Просто сегодня туплю очень сильно на видео. Оп, оп, оп. Рычажок. Мы нажимаем. У нас здесь дверь. Так. Так. Хотя я вроде напутал. Извиняюсь. Вот, ребята, теперь я точно все сделал. Вот такой люк здесь ставим, в общем. Ну, я так делаю обычно. Вот здесь рычажок. Давайте нажмем на него. Чик. Смотрите, сейчас будет фокус труля-ля. И... Так. Давайте заново фокус труля-ля, труля-ля. И... И... Так, давайте еще раз фокус труля-ля. И... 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 Да ладно, я ж сюда не смотрел. Смотрите, я здесь бы сделал как-нибудь. Пошел нафиг.
Ну, в общем, ребята, вот мой весь и ремонт. И в домике. Ну вот так, обратно закрывайте. Я сюда хотел, правда, люк поставить. Вот, даже сейчас могу в итоге. Ну, в итоге, вот. У нас получился сегодня очень классный домик. Ставьте лайки, подписывайтесь. Подписывайтесь. И если хотите еще такого же ремонта классненького, где-нибудь увидим мы, например, вот запросто забабахаю, наверное. Или хотите, чтобы я где-то дом построил, например, в Стиве. А чё бы и нет. Ладно, с вами был я, Сережа, и сегодня мы играли в Майнкрафт. Всем пока!